Hi guys! Сегодня с вами онлайн-школа Level Up English и Настя, рубрика «Как сказать». Сейчас сезон простуд, поэтому мы решили с вами немножечко затронуть тему болезни. Как сказать? У меня насморк. I have a runny nose. Дословно, я имею бегущий нос. Слово run это не только бегать, но еще и течь. Например, река течет, the river runs, да, и поэтому у меня насморк будет I have got a runny nose. Вот такое вот выражение. Дальше у меня болит горло, I have a sore throat. У меня дословно больная глотка, да, вот throat это глотка, I have a sore throat. Следующее, у меня кашель, I am coughing. Да, cough – это кашлять. I am coughing – это в данный момент present continuous. Bye-bye.